Ты правда водила формулу? В другой жизни. И что, даже не расскажешь? Ты, значит, чемпионка по картингу. Хочешь победить в юношеском? Но я давно завязала с гонками. Вот, значит, как. Завязала она. О! Завязала, пока не развязала. Она не ограненный алмаз, но девчонка. Повозиться придется. Характер. Ну что, сдаешься? Еще посмотрим. Теперь рефлексы. Держи удар. Говорю ж, держи. Летать не боишься? Боюсь. Ну и отлично. Пойдешь со мной на свидание?